Всем привет, это снова Макс, канал Рыбалка с нуля. Ну что, наконец-то на Ладогу за окунем. Сегодня еду в компании еще с одним блогером, Русланом. Он тут больше специализируется по окуню. Научит, надеюсь, меня искать и ловить окуня. В итоге сегодня не в Креницах, выезжаем с Назии. Тут посмотрим, куда, чего. Вот. Собакина выгрузил, все прекрасно. Погода, правда, вчера был плюс. Сейчас минус 5, завтра опять плюс. Давление хотя бы подросло. Вроде даже солнышко должно быть. Потому что небо чистое, сейчас уже рассвет. И окунь-то любит солнце. Я надеюсь, хоть что-то сегодня. Буду ловить чисто на самодельные блесна. Все, я вчера до 12 часов паял. 2 блесны мне надо было сделать. Потому что у меня все с подвесом. А я в пай хотел сделать. Ну, сделал 2 блесны еще. Короче, сегодня буду упираться в них. Все, включимся. Солнышко встает, красота. Мороз, руки замерзли, пока ехал. Народ, помашите ручкой. Вот Руслан, его папа. Сейчас будет учить меня ловить окуня, а то что-то у меня как-то зимняя рыбалка на окуня проходит всегда как-то в пролете. Сейчас будем искать. Народ присутствует, но мы, правда, вдалеке от всех. Посмотрим. Ловим. Так, ну решили мы все-таки разойтись немножко, хотя бы метров 50 друг от друга. Решил я начать с самодельной шпалы питерская, так называемая, вот, с гранями в 50 размере. Не знаю, как-то говорят, было тут, что неплохо работало. Ну, посмотрим. Буду переставляться. 4 метра под нами. Сейчас попробую на такой, а потом в пай поставлю. Хочу попробовать. Так, паял. О, нашли дно. Так. Да, ветерок дует. Так, что это? Ой, есть контакт. И холода у меня крутого нету. Поэтому будем так. Камеру взял с собой, не знаю, опускать, пока не опускать. Посмотрим, что получится. Но очень хочется поймать, если честно. Надо что-нибудь поменьше, наверное, поставить для заманухи. В прошлый раз здесь вроде неплохо. Ну, мелко было, но хотя бы много. Ладно, включимся. Так, народ, сейчас была первая поклевка. Ну, он схватил, но сошел. Поменял место. Пошел чуть глубже. Не знаю, сейчас, наверное, поставлю с тройничком. Прям я почувствовал, как он подбил. Без поклевки просто подтяжка была. Ну, блин, вот эти сходы, конечно. Потом рыбу надо будет вымучивать. Так, ну, мне как не везет с рыбой, так и не везет. Была одна поклевка и все. Хожу, брожу тут, сверлю. Сейчас решил, уже к собаке вернулся. Ну, опущу-ка я камеру, посмотрю, что там вообще творится на дне морском, как говорится. Есть там, может, кто? Лед толстенный, блин, там, я не знаю, сантиметров местами 60, если не больше. Задолбаешься сверлить. Так, вот наша дныша. Ветер еще холоднющий, просто руки обжигает. Кто знает.
здесь рыбы нет. Сейчас камера прокрутится. Как в ванной. Короче, решил сейчас чайку попить. Как это переосмыслить все. То что ну вообще. Не знаю там что у ребят, они там подальше ушли. Я пытаюсь ловить. Но ни хрена мне не получается. Летом как-то мне больше везет. Да, зимняя рыбалка, она специфическая на окуне. Короче, нет ни хрена. Ладно, пьем чай, зато вон солнышко выходит, хорошо. Наверное, прокачусь куда-нибудь в другое место. Включимся. Ну что, почин у меня первое есть. Поставил такую блесну киллер, типа марапетки. Оказывается, надо размерчик сейчас помощнее. А у меня блесна все какие-то эти не очень большие. Поэтому Руслан там поймал. Папа его тоже. Пяток, наверное. У меня первый только. Но у них блесна больше. Вот поставил побольше. Руки мерзнут. Эх. Спалился, когда ловил. Да, такого прям стайного нету ничего. Я еще тупил, блин, ловил у дна. Вот что значит эхолот зимний. Надо, конечно, иметь. Оказывается, рыба выше стоит, а я у дна ловил. Так что тут надо горизонт облавливать-то. Разный. Но прикольно. Первая рыба. Ой. И смех, и грех, как говорится. Ну ладно, я только учусь, как говорится. Окуневой рыбалки только впереди еще. Да, на камеру хрен включимся. Что, народ? Ситуация у меня печальная. Не попасть мне в рыбу вообще никак. Вот одного бедного окуня поймал. И все. Я уже, наверное, точек 25 сменил. Нифига. Хожу, езжу туда-сюда. Ну просто либо я что-то не так делаю, либо блесна не те. Короче, хрен знает. Не попасть мне и все. И хоть ты тут плачь, хоть вой. Вот. Руслан там штук 6, наверное, поймал. Там папа не знает, сколько его поймал. Фиг его. А я что-то вообще, ну никак мне. Ну вот. Не попасть и все. Еще ветер поднялся, я не знаю, он тут... Что, народ, я дождался. Еще один, ну хороший окунь. Было обидно. Я в варежках ловлю, ветер лютый. Лунка буквально метрах 7 от меня. Я раз качнул. Фигак, поклевка. Сел, причем окунь. О, поклевка. И мне не вытащить его было. Потому что это в варежках. Сход был, блин. Сход, ё-моё. Тут стоит убогий тройник, но и блесна рабочая. Блин, надо тройник менять. Толстые жало стоят там. Вот тут рыбка есть. Блин, так обидно.
такой окушок уже зачетненький. Сейчас, наверное, сделаю ход конем, поменяю тройник. Как раз луночка, может, буду между двумя бегать. Блин, вот 2 окуня просрал просто. Один из заваришек. Здесь я не знаю, то ли тройник у меня здесь действительно. Короче, буду здесь в пятачке буриться. Ветер покоя не дает вообще. Без варежек холодно, в перчатках неудобно, в варежках вообще нереально. Вот так вот. Да, блин. Но я понял, что мне надо блесенки побольше сделать. У меня много блесен сделано. Но я на спортсменов насмотрелся. У них-то спортивный окунь вообще. Поэтому им большие не нужны. А тут 60-70 мм. А у меня 40-45. Пойду попробую соседнюю лунку качнуть. Включимся. Ну что, моя чупсовая рыбалка продолжается. Сейчас вот вообще место кардинально сменил. Уехал от всех. Попался окушок. Я не знаю, вот косточка там сантиметров 12. Блесна шестерка. Короче, вот там чуть больше блесны. Хотя глубина 4 метра. Как, ну, тут плато такое. Сейчас буду ездить искать, потому что, ну, блин, вообще нереально. Это третий окунь. 2 схода обидных, просто обидных. Ну ладно. Зато я знаю, что мне надо на следующий год. Это шуруповерт с буром под шуруповерт. Это зимний эхолот типа практик. Вот так. Слушайте, погода в корне поменялась. Сейчас метель поднялась. Ну, такая небольшая. Ветер дует еще сильнее, метров 9, наверное, 10. Это трындец. Все, сейчас уже будем собираться. Вон рыбаки уже идут обратно. Хоть с уловом, а я с 2 окунями так и остался. Сейчас последнюю луночку покажу, подергаю и все. Будем сворачиваться. Закончили мы рыбалку, приехали на берег. Ну, скажем так, на троих пакет окуней. Из них моих 2 всего, но они, Руслан с батей, решили мне их отдать. Они уже тут наловили кучу. Спасибо им огромное. Вот сейчас собираются. Короче, все собираемся. Ладно, лиха беда начала. Будем готовиться, блесна готовить. Все, всем удачи, пока.